из Украины в Германию, сейчас некоторые перевозчики ввели полную предоплату. Но есть еще много перевозчиков, которые позволяют забронировать билет с оплатой при посадке. Поэтому вы сами уже можете либо в приложении Рубикон, либо на нашем сайте выбрать, как вы хотите. Готовы оплатить сразу, платите. Если хотите забронировать без предоплаты, пожалуйста, тоже получите точно такой же билет, только будет там написано при посадке оплата такая-то сумма. Вот, разница особо никакой. Плюс, что еще, мы за день до отправления присылаем номер автобуса, фото автобуса присылаем. Ну, мы уже знаем 95% автобусов всех перевозчиков, там, за редчайшим исключением. Я думаю, остальные 5% скоро будем знать. То есть не просто номер, а еще фотографии, вот автобус ваш будет выглядеть так. Но я считаю, что это удобно. Вот. Поэтому, если в Германию, либо из Германии, в Украину надо билеты, вы, кстати, можете просто позвонить, проконсультироваться, вот посоветуйте, а мне там надо с животным, мне надо там трое детей такого возраста, где максимальные скидки, максимальный комфорт, где там, ну еще какие-то нюансы у вас могут быть. Посоветуйте. То есть мы можем именно вот наши диспетчеры могут подсказать уже из опыта потому что все много лет уже работают и знают где лучше где хуже где там дороже но это обосновано где не обосновано и так далее поэтому либо звоните пишите либо на сайте выбирайте либо скачивайте приложение Rubicon